Я летом гуляла по Москве, зашла в один ресторанчик, чтобы просто заказать себе коктейльчик. Было безумно жарко, хотелось отдохнуть, расслабиться. Это был такой средний ресторан, но место приличное. Я, заняла столик на веранде. Ко мне приходит официант принимать заказ, я говорю, вот, мне апероль шприц, пожалуйста, и протягиваю ему свой паспорт. На тот момент был месяц до моего 19-летия. Официантом был взрослый мужчина, лет 50, наверное. Он на меня смотрит и говорит: а твоим родителям не будет за это стыдно? Я выпала с того, что мы перешли на «ты», но даже сначала не выкупила, за что моим родителям должно быть стыдно. Я сижу, просто хлопаю глаза, и он мне говорит: только 18 исполнилось, сразу пить надо, да? Если бы я узнал, что моя дочь так поступает, я бы ее выпорол. Я сидела там просто в шоке и заказала в итоге картошечку фри.